генеральный партнер программы «Овертайм» компания «ФЭС Агро». Поставка средств защиты растений, семян, удобрений, консультативное сопровождение. «ФЭС Агро. Основа роста». руководитель Центра танцевального искусства Лаки Джем Екатерина Федотова вернулась из Копенгагена. В столице Дании проходил мировой чемпионат по современным танцевальным направлениям. Напомню, летом на подобном европейском событии, который проходил в Голландии, Екатерина стала победительницей. И вот очередной успех – серебряная медаль, но уже чемпионата мира. Да. From the Russian Federation. <клыш> Эмоциональный всплеск ждал Екатерины в Ставрополе. В родном зале овации устроили уже воспитанники. к чему теперь стремиться, чтобы мои дети переплюнули мои результаты. Это самое важное для меня, потому что когда выигрывают дети, то и чемпионат России, чемпионат Европы, это, конечно, для меня, когда тренер намного ценнее. Ну, конечно, я должна была сама выиграть пару мировых чемпионатов, чтобы у них было к чему стремиться, чтобы они видели, что вот это наш тренер, наш тренер самый лучший, мы будем еще лучше, чем... А, много талантливых ребят? Конечно, очень много талантливых ребят, которые уже попадали на чемпионат Европы, становились и чемпионами, и финалистами, и финалистами чемпионата Европы и мира. Ну, очень жалко, что в этом году не получилось поехать у многих ребят. Более трех тысяч участников со всего мира приехали в Копенгаген. Как вы понимаете, танцевальных направлений было много, но наш успех состоялся в самом популярном – Battle All Styles. От остальных он отличается тем, что музыку любого стиля организаторы включали по ходу соревнований, то есть спортсменам надо было приспосабливаться к ритму уже на танцполе. И как можно быстрее. Battle All Styles собрал около 100 участников. Допускались по 5 лучших от каждой страны. Так уж случилось, что здесь непременно требовались медали. Отступать было некуда. За день до этого мы танцевали солисты соло. И Россия была в финалах представлена, но наши ребята заняли второе, пятое и ну, второе два пятых места солисты заняли. Но как бы, результат хотелось бы побольше. И явно было, что какие-то моменты судьи, может быть, оценили некорректно, может быть, не увидели, как будто но ну, все были, сборная была расстроена тем, что как бы откровенно немного занизили результат. Вот, поэтому накануне батлов подходили все ко мне, к ребятам, которые будут представлять Россию на батлах, и говорите, давайте отомстите за нас. Конечно, мы немного побаивались, мы видели судейство, но в батл чем хоро хорошо, что там просто невозможно как бы засудить, потому что сидят люди, они видят, они реагируют, и сразу всем понятно, кто из танцоров лучше, поэтому, я думаю, даже рука бы не по и россияне были укомплектованы и флагами, и дудками. И я имею в виду родителей, и болельщиков. Ну, болельщики это родители танцоров, которые собрались со всех городов нашей России. И поэтому очень дружно болели, поддерживали ребята, поэтому, видно, проявили характер, выносливость, силу, свой талант, естественно. И достойно защитили честь России на этом форуме. Как и на многих соревнованиях, перед плей-офф участников ожидал отборочный этап, который вне зависимости от регалий, будь то чемпион или дебютант, должны были пройти все. Потому что судьи судят не по прошлым титулам, судят именно здесь и сейчас. И были такие моменты, что действующие чемпионы России и Европы даже не приходили отбор. Бывало такое, поэтому здесь... То есть с отбора уже нужно было стартовать на полном ходу, да? Естественно, нужно было сразу заявлять о себе, нужно было сразу настроиться. В танцах на вылет Екатерина столкнулась с первым соперником здания. Как вы понимаете, хозяевам соревнований всегда благоволят судьи. Но все-таки не это обстоятельство больше волновало Ставропольчан. одна восьмая финала, ну конечно это на самом деле для меня было решающее, у меня был странный настрой на эти батлы, я переживала переживала больше, чем обычно, потому что есть титул чемпионки Европы и с этим титулом намного сложнее выступать, потому что уже в отборах ты видишь, как люди показывают на тебя пальцем, говорят Амстердам, винер чемпион вот. И, конечно, смотрит уже другими глазами. Конечно, смотрит. Ну что ж ты там, чемпионку, покажи. Все собирались начинали смотреть. Естественно, я переживала, но в 1-8 э, я успокоилась, да, когда я выиграла первый батл, когда мне попалась музыка, которую я люблю, когда э, я видела, как реагируют люди. Да? В частности, мне очень было приятно, что э, трехкратный чемпион мира из Германии Дини он смотрел как бы, на мое выступление и поддерживал и показывал на меня, говорит, вот, классно! То есть, и потом и, ну, подходил после батла, эм, ну, говорил, что я замечательный, сильный хороший танцор, что ему очень понравилось. Вот. И это, конечно, именно вот этот момент я хочу отметить, потому что после него я более успокоилась, и как бы, ну не скажу, что расслабилась, я стала поуверить немного в себе, потому что, конечно, перед стартовый мандраж был. Попав в восьмерку сильнейших, Катя оказалась одна в окружении представителей мужского пола. Все девушки к этому моменту из состязаний выбыли. На этом этапе она соревновалась с англичанином. Значит, это все шло гораздо ну, глаже, но сложность была в том, что я выступала против своего очень хорошего знакомого из Англии. Мы познакомились с Амстердаме. Вот он замечательный бибой, он, он вице-чемпион Европы среди мужчин был. То есть очень было психологически тоже непросто, потому что тут вроде мы общаемся, и я потом я выхожу против него батл, Но на самом деле этот батл мне понравился больше всего, потому что мы там ну, буквально зажигали люди. Народ кричал, мы танцевали друг с другом прям вместе полуфинал, ну, конечно, здесь... С Венгром, да? Задачи. Полуфинал с Венгром был. Да, я понимала, что если я выиграю, я становлюсь минимум вторая. И тоже, опять же, с другой стороны, уже морально тяжело, потому что Венгр, он стал за день до этого стал финалистом чемпионата мира среди мужчин, то есть он один из сильнейших мужчин в мире, получается, из этого года. Вот, конечно, переживала, но ну, тоже справилась благодаря поддержке команды своей, благодаря своим друзьям, которые всегда были за меня, которые меня поддерживают, благодаря, конечно, моей сестре и отцу, благодаря этой атмосфере поддержки меня, конечно, Финальные танцы, по словам Екатерины, получились напряженными, увлекательными и дружескими одновременно. Дело в том, что соперником выступил партнер по команде России Дмитрий Соколов из Санкт-Петербурга. Поэтому финал ей запомнится навсегда. Он очень сильный танцор и, кстати, замечательный педагог. У него тоже есть коллектив в Санкт-Петербурге. То есть он один из сильнейших людей в России. И проиграть этому человеку была ну как честь, как бы, ну, очень достойно. сильнее тебя может быть, повезло в каких-то стилях, потому что я точно знала, когда выходя в финал, я точно знала, что если мне поставят определенные стили, то я выиграю. Если поставят определенные другие стили, то я проиграю, скорее всего, потому что, конечно, у каждого танцора есть слабые и сильные стороны, так как Battle of Styles могли включить любой трек, любой стиль. То есть чуть музыка не твоя была? Ну, возможно, больше ему повезло, но как бы везет только сильным танцорам, потому что сказать, что вот, вот повезло, там он не должен был выиграть, я не могу, потому что человек действительно достойный. И вообще, все и большинство ребят, которые были вышли в баттлы, очень достойны соперники. По итогам соревнований в Battle of Siles популярным стало слово впервые. На табло было приятно смотреть всем россиянам. Пьедестал почета полностью наш. Ни одной стране такого еще не удавалось. Дмитрий Орлов, Санкт-Петербург, победитель. Екатерина Федотова, Ставрополь, серебряный призер. И Константин Красильевич из Химок, бронза. Феноменальный результат, я хочу сказать. Почему? Потому что в прошлом году у Бохуме на чемпионате мира сборная России не завоевала ни одной золотой медали вот, и там всего две или три серебряные. В этом году как бы гораздо сильнее команда собралась. Капитан команды Будько Андрей Иванович ну, в общем, собрал довольно сильную дружину в разных номинациях. У нас четыре золотые медали, там около 4-5, по-моему, 5 серебряных и несколько бронзовых медалей. Поэтому выступили очень удачно, а тем более в этой номинации Соло, где выступают и мужчины, и женщины. Здесь, конечно, Катя проявила характер и после чемпионского безумного в Амстердаме титула, да, она завоевала серебряную медаль, доказала, что она действительно одна из сильнейших танцоров в этой категории. очень достойно выступила, проявила характер. Я, я плакала счастья, когда она стояла на пьедестале и пела гимн России. Очень приятно с такими людьми, личностями стоять на пьедестале, хором, вместе держа флаг и петь наш гимн. Это дорогой стоит. Генеральный партнер программы «Овертайм» компания «ФЭС Агро». Поставка средств защиты растений, семян, удобрений. Консультативное сопровождение. «ФЭС Агро». Основа роста.